19.06.2017 года в Селидовское отделение полиции поступило заявление в 21 час-20 минут о том, что в городе Горняк пропала малолетняя Васютина Алина 2010 года рождения. По указанию начальника главного управления полиции в Донецкой области был поднят по тревоге весь Покровский куст. Сейчас проводятся следственно-оперативные и поисковые мероприятия, направленные на установление места нахождения. Півдруга вона пішла по поморожені, просилася, я її відпустила. Вона сказала, я трохи покачалі ще погуляю. Я сказала, ну погуляй, підемойка в сразу. Нема її, нема, немає і нема. Я потім старшої дочки кажу, поїдька, подивися, де вона. вона сказала, немає її там. Потім сину, коли поїдь подивися. Він теж нема. Ну, давайте шукати. І... Шукали її, де то 4,5 часа, не знайшли, я міц тоді. А коли ви увіділи, що вона пропала? Ну, около трьох часов. Я подошла до магазина, ее уже не было. А она пошла в магазин? Да. А зачем? За мороженое, за жвачкой. Она пришла, скупилась, у нее было 6 гривен, она купила мороженое, она сдачу ей дала. А в котором часу? Девочки, я не могу сказать, потому что это было в обед, где-то час и. два. Когда последний раз видели? Когда последний раз видели? Да где-то, три дня назад. Да, дня. Вчера не видели? Сегодня. Нет, я был на Цикуре. Последний раз ее видели вот на этом перекрестке.

Видите, видят, вдруг увидите, увидите. сразу вот, на ну, может быть, да, да. что-то увидите. Мы может быть, что-то хорошо, Проводится комплекс оперативно-розыскных поисковых мероприятий. Опрашивается каждый житель, проверяются все улицы, прилегающие к месту происшествия. А также работают кинологи и задействован дрон. Всем кому-либо известно о местонахождении ребенка, просьба сообщить по телефону 050-93-08-296.